Там же звонок-то, а? Чё, опять котлета в столовке горит? Господи. Это учебная, продолжаем. А чё дымом пахнет? Учебный дым, ну продолжаем, господи. Чё, Галка, реально горим? Волосы сгорели. На улицу все срочно. Я за курткой в гардероб, она только с рынка, вы чё? Вы что, мама, куртку быстро заберу, господи. Вы можете мою курточку передать в 30-м гардеробчике? В смысле? Я на тебя сама пойду, знаешь, сколько она стоит, только с рынка купить? Я понимаю, ну можно я портфель соберу? Где мой телефон? Найдите мне его. Я без телефона не пойду.